Журналистов и блогеров, освещающих тему цифровых технологий, национальных проектов, а также продвигающих чувашскую культуру и рассказывающих о достопримечательностях региона, наградили дипломами и ценными подарками. Мининформполитики республики подвело итоги конкурсов. В этом году ведомство запустило 7 творческих состязаний. Поступило более 160 заявок. Работы моих коллег тоже оказались в числе лучших. Лидером в специальной номинации «Чувашия. Цифровой регион» стала корреспондент ГТРК «Чувашия» Вероника Павлова. Выпуск программы «Главная тема» также признан лучшим и среди телевизионных материалов. Свою работу наша коллега посвятила развитию связи в регионе, подняла проблему отсутствия интернета в некоторых населенных пунктах. Первое место среди радиожурналистов заняла Маргарита Львова. Ей тоже присудили первое место. Серебром отметили ролик, посвященный социальной поддержке семей с детьми. Его сделал художник компьютерной графики ГТРК «Чувашия» Александр Зубов. Бронзу получил сюжет про безопасность в учебных заведениях. Автор-корреспондент Наталья Егорова. Не оставили без внимания и старания блогеров. Инстаграм-проект Константина Доброходова, где он рассказывает о национальных традициях и общается с медийными людьми Чувашии, отметили золотом. Блог был создан в январе этого года, и на него уже подписалось больше 25 тысяч человек. Многие чуваши уже не живут в республике, а в разных городах, даже странах. Пишут то, что благодаря этому блогу они не забывают родной язык, продолжают читать, смотреть чувашские видео. В общем, им не хватает чувашского контента. Я это понял и начал двигаться в этом направлении. Приехав в город, многие стесняются разговаривать на родном языке. И увидев этот блог, увидев то, что мы, живя в городе, разговариваем спокойно на родном языке, люди тоже начали брать пример и разговаривать. Даже среди популярных людей, например, там чувашская эстрада, певцы, многие в Инстаграм вели блоги на русском языке и вообще на родном не разговаривали. А за этот год я заметил то, что многие тоже начали разговаривать на чувашском. То есть идет помаленьку популяризация родного языка.